І У нас в гостях Наталя Гордієнко, терапевт, гастроентеролог, лікар вищої категорії. Працює вже більше 20 років, займається лікуваннями та діагностикою гострих та хронічних захворювань внутрішніх органів. Будемо говорити про спеку. Наталі, доброго ранку. Доброго, доброго ранку. В чому ж головна опасність цієї жари? Як врач нам скажіть? Ми завжди. Вот, человек всегда чем-то недоволен. Когда зима начинается, нам холодно, когда ну, начинается да, да. жарко, лето нам жарко. Просто так как у нас погода поменялась крайне быстро, мы не успели адаптироваться к тому, что будет жарко. Ну, да. И нам нужно успеть привыкнуть правильно одеваться, правильно питаться, меньше двигаться соблюдать Uh, условия жизни в жаркую погоду. Что это значит? Мы должны раньше просыпаться для того, чтобы захватить как можно больше активной активности в время, когда нет еще жары. Мы должны больше пить жидкости, мы должны пить соленую воду. Почему? Потому что с потом мы теряем микроэлементы, которые нам нужны. Mm -hmm. Соленую шут, воду это как? -то? Обычная отдали. вода под, под, под Можно посолить обычную воду, можно пить миргородскую воду без газа, но пьем газированную воду. Мы меняем пищевой рацион, мы уменьшаем калорийность. Уменьшаем количество жирной пищи, ну, того же жирного мяса, свинины, шашлыки. Лучше меньше есть в такую погоду, чем, чем есть. Ну, лучше раз в неделю не есть, на выходных можно. Можно, праздник, когда правильно. не так жарко. А, хорошо. Кому стоит быть осторожными? Какие недуги обостряются именно в, в, в такую же погоду, хронических болезнях? В хронических болезнях обостряются люди, у которых есть избыточная масса тела, избыточная, угу. есть повышенное артериальное давление, есть признаки сердечной недостаточности То есть люди, у которых есть серьезная хроника, которая. Плохо себя чувствует и в холодное время года. То есть принимать гипотензивные препараты и плановые препараты в жаркую погоду обязательно то есть выполнять назначение вашего врача. Mm -hmm. Что еще важно? Так как в жару мы больше пьем, то нужно обратить внимание, что мы пьем. Не газированная вода. Почему? Потому что газированная вода содержит натрий. Натрий будет задерживать жидкость. Отеки будут усилиться, давление будет повышаться. А это ну, не есть хорошо, потому mm -hmm. что требует дополнительных прием препаратов. Я принимаю препараты, мне не легче. Почему? Начинают спрашивать, что вы пьете? Минеральную воду. Но это же не питьевая вода. Это лечебная вода, которую нужно пить когда ты проводишь какой-то курс лечения. Обычная mm -hmm. столовая вода не содержит натрий. Ну, меньше, по крайней мере. Обычно не газированная вода. Мне кажется, так самый очень важный момент – перепад температуры. Когда, например, мы из спокойной улицы заходим да. в офис, мы фактически всегда находимся под кондиционером. Как выживать в офисе под кондиционером? В офисе выживать комфортно, потому что надо, ну, в офисе Можно тратить, как минимум, голос от перепада температуру. Температуру. Тогда нам нужно давать какому-то организму возможность адаптироваться, привыкать к тому, что будет жарко. Если мы только пришли в жаркое помещение, то мы понижаем температуру постепенно, в течение хотя бы получаса. Точно так же в автомобиле. И пить меньше холодной воды. Где-то полчаса на понижение, температуры. на понижение температуры. Ну да, как-то у нас было холодно-холодно дожди, и тут неожиданно Комфортная резко... Как-то мы пропустили Смотрите, момент пропустили действительно момент. адаптации. У нас не было адаптации. А, хорошо. Значит, охлаждаемся в течение полчаса, если говорить о кондиционерах. Но обычно люди садятся в машине, этого не делают, понятно. Не делают. на максимум сразу, чтобы поскорее. Да. Это неправильно. неправильно. Это грозит, Это грозит переохлаждению, вот такими осиплостью голоса, простудами, ангинами. И болеем жаром, и тяжелее. То есть банальная простуда, в кавычках, жару переносится тяжелее, чем если это был холод. ну, да, а, Это добрый, если мы в машине, у нас есть кондиционер. Если мы находимся в транспорте, как тут будет? Потому вот что, это сложно. Значит, нам нужно планировать наши маршруты для того, чтобы избежать периода самого жаркого. Пик, пик жары с 12 до, до 17 дня. Значит, нужно угу. в это время... Жаркая погода за 30 будет пару дней. Нужно в это время перестроить свой привычный образ жизни изменить маршрут. Чтобы а если вы в транспорте, сам в цей период, то как А надо попроси. маленькими попросить... еще робите. Мы пьем воду, которую несем с собой, нам никто не даст. Мы заранее одеваем одежду, которая не будет стеснять наших движений. Мы обуваем удобную обувь и, конечно, пытаемся открыть окна, если это возможно. Вия Кстати, вот сказали, ситуации? Подожди, вот сказали, никто не даст. Вот мы с Мариной бегали Днепровский марафон. Вам не дали? Была. Марина увидела велосипедиста и говорит: дайте водички. Он, Вам конечно, отдал. Есть хорошие люди. так что, много Если вдруг людей, без воды, людей. надо попросить. Очень много хороших людей, но ну хорошо. Если кто-то пил уже из этой бутылки, это Очень... уже да, это уже совсем другая история. поэтому Можно что Можно хвостинку протерты. Можно. Можно протереть влажные можно, салфетки. Знаете, рождеевых... А, кстати, влажные салфетки помогают или нет? Ну, их влажные уже так достают, салфетки. протерли личико, и да, вроде для легче. для того, чтобы снять вот тот пот, который вышел. Но это же не освежающая салфетка. Mm -hmm. Это просто... То есть знаете, не освежающая. Нет. Хорошо, по поводу людей, которые работают на Санспеке. Мы видели вот этих героев в костюмах, красивых, свиньи папы <laughs> и других. у них такая тяжелая работа. Да, нужно... Или на улице кто работает. На улице кто работает. Помним, питьевой режим, режим режим еды немножечко другой, одеваться защищать максимально тело, одевать обязательно головной убор. А сколько, если говорить о питьевом режиме, о каком количестве жидкости? Мы воды? говорим о больше, чем 2 литра в день. Ну это немало, это очень много. Мне да. кажется, я столько не могу выпить. Выпить, Если вы работали на улице, то ли выпили бы больше. Мне кажется, так тело очекает. 2 литра воды, как это, это поеднать? Это uh, it, it это период адаптации. Мы, мы через неделю к этой жаре привыкнем и мы будем меньше отекать. Наше тело тоже uh -huh. страиваться. Маленькие дети страдают больше, почему? Потому что компенсация у них еще только формируется. Они привыкают. Почему вот нужно беречь, да? Гуляем на улице и не в 12 часов дня, когда ребенок уже поспал. Ребенок и спать-то uh -huh. да не будет комфортно. Мы гуляем до 9 или до 11, пока не так жарко. И гуляем вечером, когда уже нет этого пекла и комфорта. Ну, то есть такое предлагаете ввести да, как в латиноамериканских да. странах. Да. Когда Почему? никто ничем не физиолог... занимается днем. Не то, что не... мы не сможем это вести. У нас такой рыс всего несколько дней. Сегодня уже будет меньше температуры. Временно сиест, да? Это физиологично. И... Да, потому что в жаркое, жаркое время ведь мозги тоже плохо работают, это а нам тоже тяжело. Спасибо, розібрались на наші питання. відповідала лікар-терапевт Наталія Гордієнко. Всім бажаємо легше переносити цю спеку, яка прийшла до нашої країни. Ну хотіли, правда ж, хотіли всі так через ці дощі. Там писали статуси. Коли ж літо прийде. Будь ласка, отримайте, Тепер давайте переживемо цю спеку і адаптуємося, і буде в нас справжні.